Беседа, больница, уголовное дело. В Черкасах с чьим сыном разговаривали общественные активисты и в чем их теперь обвиняют, подробнее Станислав Кухарчук. У скандально известного нардепа регионала Владимира Алиныка и сын небезызвестный в Черкасах так уж точно. Руслан Алинык вот уже 4 года прокурор Черкасского района. Месяц назад местные активисты пришли к нему с люстрацией. Уверяют, культурно просили уйти. А теперь им шьют дело якобы за избиение прокурора. А народ не хоче, щоб ви були на посаді. Чому так чіпляєте за місцем районного покоління Росії? Я вважаю, наприклад, як і ті, які роблять України, наприклад. наприклад. которые призначены генеральным прокурором, моих любая не uh -huh. Это фрагмент видео из разговора активистов с районным прокурором. Ни криков, ни мордобоя. Автомайдановец Дмитрий Захаров один из подозреваемых в деле по избиению. Говорит, Руслана Алиныка и пальцем никто не тронул. <assa> После того, как э он вышел на улицу с нами поговорить, э ему стало плохо. Ему стало плохо, это мы уже потом узнали, что у него обострение, диабета. И я смотрю, его начинают шатать со стороны в сторону. И ребята сразу же повезли его в больницу. Грубо с ним даже никто не разговаривал, Он не то что бил. Но в обл. прокуратуре по факту нанесения телесных повреждений работнику правоохранительных органов открыли уголовное производство и передали в Кировоградскую область якобы для объективного расследования. На каком этапе дела сейчас в Черкасах не знают. Коли він був в реанімації, я його бачив. А коли піди візуально він був накритий, візуально я не бачив, але стан ну, такий був у нього шоковий. Удивительно, как в прокуратуре удалось установить факт избиения. Ведь даже заключение судмедэкспертизы об избиении в деле нет. Впрочем, потерпевший прокурор уже месяц как на больничном. Сперва лежал в нейрохирургии, а вот сегодня с охраны его перевели в палату урологии. Но вот правда, с больным нам общаться категорически запретили. Уберите-ка. В палате надо да, место. Ну, не, не надо пай, мебель, пожалуйста. На это Пожалуйста. Не, не надо менять. Вы зараз на работе, вы провокунаетесь? службовой Пожалуйста. Каким диагнозом перевели Руслана Алинака. в урологию, нам не удалось узнать. За отделение говорит врачебная тайна. На сегодняшний день он получает у нас лечение. Урологическое отделение он переведен э, с таким диагнозом, который ну, не связан с травмой. Если они были, не были, я не знаю. Пока Руслан Алиных находится на больничном, с работы его уволить не могут, хотя соответствующее распоряжение уже выдала Генпрокуратура. Станислав Кухарчук, Павел Тимошенко, подробности телеканал Интер, Черкасы.